В этом учебном ролике мы пройдем путь от идеи до авторской формы. Я покажу, как превратить бросовый материал в сложную основу, как работать без каркаса и как заставить бумагу папье-маше подчиниться вашей фантазии. Это база, после которой вы сможете создать любой предмет интерьера. Основой может стать любая емкость. Чтобы создать авторскую вещь, нам необходимо изменить ее геометрию. И тут наш главный помощник – гофрокартон. С его помощью наращиваем объем, создаем новые линии, изгибы. Да, банку я покрасила акрилом. Вещь должна быть красивой снаружи и внутри. Вытянуть форму может помочь крышка от другой банки. Используем бобины от малярной ленты. Посмотрите, как полоски гофрокартона, расположенные внизу, визуально приземляют бутылку и делают ее устойчивой. Малярный скотч – временная фиксация. Прочность придаст именно папье-маше. Каркас из тонкого пластика укрепляем гофрокартоном. Это самый эффективный способ быстро нарастить объем и создать массивные стенки будущего изделия, не утяжеляя ее. Твердый пластик – готовая база для создания изящных предметов. В этом случае мы сразу наносим тонкий слой папье-маше. Если же нам нужен предмет определенного размера или формы, мы создаем каркас полностью из гофрокартона. Вы можете смоделировать любую форму – коробку-органайзер, декоративный короб, салфетницу. Для низких изделий достаточно зафиксировать ребра полосками скотча. У более высокой формы оклеиваем стыки бумагой. Это гарантирует, что форму не поведет в процессе работы или сушки, и углы останутся ровными. Бескаркасные изделия. Чтобы форма легко отделилась, оборачиваем миску пленкой. Наносим массу плотным слоем, толщина примерно в палец. Когда поверхность полностью закрыта, вытягиваю внешнюю кромку прямо на рабочей поверхности. Кромку можно оставить нарочито неровной, разной ширины. Но если нам нужен идеальный край, поступаем так. Не забудьте подложить что-то твердое и застелить тем, к чему не приклеится заготовка. Следим, чтобы тарелка оставалась на месте. Вытягиваем кромку до очерченной линии. Из двух одинаковых заготовок собираем основу вазы. Верх второй заготовки оставляем открытым. Горловина, бобина от скотча. Склеиваем на клей ПВА и закрываем отверстие массой папье-маше. Также бобина от скотча поможет создать изящную ножку. Устанавливаем на нее форму и фиксируем массой. Мяч – идеальный шаблон для сферических ваз и чаш. Работаем на подставке. Здесь особенно эффектно смотрятся нарочито рваные свободные края. В качестве ножки можно применить опять же бобину от скотча или небольшую консервную банку. Воздушный шарик – основа для самых смелых конструкций.
Чтобы каркас был прочный, делаем 8-10 слоев бумаги. Чтобы не запутаться, чередуем разные виды бумаги. Если хотите быстрее, используйте 4 слоя бумаги и гипсовый бинт, или только 4 слоя гипсового бинта. На сухой заготовке вырезаем нужную форму. Финальный этап – послойное нанесение тонких слоев массы внутри и снаружи с обязательной просушкой каждого слоя. Теперь о характере поверхности. Чтобы добиться гладкой поверхности, разглаживайте массу пластиковой картой или мастихином. Затем руками нанесите на них жирный крем. Пока поверхность влажная, на ней можно создать уникальный оттиск. Используйте живые растения. Любую фактурную ткань. Резиновый коврик или пластиковые ажурные салфетки. Шероховатую фактуру создаем жесткой губкой или сухой грубой щетинистой кистью. Получаем легкую зернистость. Создаем сложную фактуру. На высохшую заготовку налепляем фигурные ребра из свежей массы. Здесь главное тщательно разгладить места соединения, чтобы рельеф выглядел естественным продолжением форм. Для имитации камня укладываем кусочки массы произвольной формы. Слегка их расплющиваем, и если они склеились, разделяем неострым стеком. А чтобы придать камню пористость, используем комок мятой фольги. Он создаст идеальную природную фактуру. Фактура камня при помощи смятого пакета. Проходимся по всей поверхности заготовки. Папье-маше может работать с молдами. Поместите в морозилку минут на 5. Оттиски из самозатвердевающей массы для лепки наложите на влажную поверхность папье-маше и прижмите. Клей не понадобится. Секрет этой фактуры в смеси финишной шпаклевки и клея ПВА. Наносим раствор на основу и фиксируем в нем щебенку. Хотите больше объема? Нанесите второй слой поверх первого. Это превращает обычное папье-маше в тяжелый фактурный арт-объект. Чтобы поверхность стала идеальной, использую самодельный грунт. Примерно на одну часть клея добавляем 2 части сухой финишной шпаклевки, можно мел. Постепенно, понемногу добавляем воду, пока не будет напоминать густую сметану. Наносим мягкой кистью. Грунт заполнит мелкие поры бумажной массы. А если по еще влажному такому раствору пройтись смятым пластиковым пакетом, получится очень тонкая фактура. Чтобы окончательно скрыть бумажную основу, здесь я использую самозатвердевающую массу для лепки. Смачиваю заготовку водой и наношу очень тонкий слой массы терракотового цвета. Это также помогает идеально выровнять поверхность. Из той же массы
можно создать дополнительные детали. И вот ваза из банки выглядит керамической. Керамический эффект с минимальным расходом. Готовим раствор из воды и самозатвердевающей массы для лепки. Наносим мягкой кистью. Результат – безупречная поверхность, на которую уходит в разы меньше материала. Используйте массу для лепки сливочного оттенка. Это добавит работе благородства. Вы получите мягкий, теплый цвет керамики. Переходим к самому интересному – деталям, которые создают настроение. Для ручек я использую природный материал – настоящие ветки. А чтобы оживить работу, люблю добавлять маленьких птичек. Каркас для птичек делаем из фольги. Как следует фольгу обминаем ложкой. Покрываю не толстым слоем массы папье-маше и леплю крылышки. Тонким сверлом делаю отверстие, чтобы надежно посадить птичек. Приклеиваю на клей ПВА. Для ручек делаю по 2 отверстия с 2 сторон. Для крепления ручек я тоже выбираю природные материалы – лыка или джут. Это поддержит общую эстетику изделия. Такие органические детали связывают воедино бумажную основу, дерево и волокна, создавая законченный природный образ. Еще один способ крепления. Когда заготовки полностью высохнут, фиксирую ветки ручки малярной лентой. Теперь спокойно леплю кольца крепления. Когда полностью высохнет, снимаем скотч. Это лишь малая часть того, что можно создать из простых материалов. Техники окрашивания мы разберем в следующей серии. Все ссылки на использованные мастер-классы в описании под этим видео. Пишите в комментариях, какой процесс вас заинтересовал больше всего. Я поделюсь с вами подробной инструкцией или пришлю вам лично ссылку. Увидимся!